даже не знаю. Ну, может быть, около трех миллионов. Потому что все дорого. На До одного ребенка. Да. Хорошо. А э, дайте какие-нибудь советы, как можно сэкономить по сбору ребенка. Есть ли у вас какие-нибудь? Ну, не знаю. Обувь э, покупали в, этом, в фирменном Осика на рынке здесь в Борисове. Там была дешевле. Но сегодня там нету, поэтому пойдем покупать там, где она есть. А цены разные. Ага, ага, да, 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 да. Вот. Ну, больше не знаю. Экономить не получается. Не меньше трех миллионов. Меньше трех миллионов? А на чем вы можете сэкономить? Может, вам какие-то вещи, там, школьная форма перепадет у кого-то? А на чем можно сэкономить на ваш взгляд? При ну, не вообще не сэкономить. Ну, а а я, я не Полмиллиона месяц фарш. Правильно? Конечно. Чтобы собрать резюме, для этого нужно слишком много средств. А может у вас есть какие-то идеи, как можно сэкономить при сборе? Единственное, экономим, что у нас младшая идет немножко на класс меньше. Вот это мы экономим на форме, а все остальное очень дорого. Ну и сколько примерно двое детей обходится? Ну, мы едем в форме... Ну, то это миллиона четыре бесплатно. Парк Витка, парк, -пирка. парк, -пирка. парк -пирка. А на чем можно сэкономить? Ну, я думаю, только что старше и младше. Как бы она на ней там, это что-то по форме, по одежде. А она тратит на вот эти списки, поэтому полезно. Не знаю, но очень много это тоже.